Кто набил, а? Я говорю, кто набил? А? Цитра набила, а? Сестра набила? А? Думаешь, ты один из нас? Думаешь, ты как я? Пулю в череп моей сестры, как брату твоему Гранту. Пошел ты! Ты злишься, окей? Я понимаю. Понимаю. Ведь без семьи кто мы, блядь, такие? Когда-то я ради сестры мог сделать что угодно. Я убил впервые ради сестры. Но этого ей было мало. Не-не-не-не, прошу. Ты понимаешь, в чем прикол, да? Наши любимые! Из-под тишка бьют каждый раз! Они говорят мне, вас! Кому, блядь, ты выберешь? Их или нас? Нас или их? Как будто, блядь, мне еще